рад тебя видеть. Он не съест вашего папу. Да, ты же не обидишь одноногого. О, ты прав, ты победил. Ты же знаешь, что это не отмывается. Ночная фурия! Пригнись! Ну, спасибо тебе, бестолковая рептилия. Ты просто чудо. Да, братец. Ты не сможешь спасти всего меня, так что мы с тобой квиты. Плохой дракон, очень плохой. Перестань валять дурака, у тебя же новый хвост. Спасибо, брат. Я тоже тебя люблю.